Хочешь, не хочешь, постоянно думаешь на это. Ситуация некрасивая. Я могу только во имя команды передать все, которые погибли, соболезни от команды «Шахтер». Эээ... Не знаю, к сожалению, мы ничего не можем изменить, мы ничего не можем сделать. Эээ... Мы только за добро, мы только за мир, чтобы все было хорошо. Пусть найдут вариант. И... Я не знаю, жалко, и сердце были даже мне, который, я тебе считаю, как бы и, у, и украинцы поэтому здесь живу и это непростая ситуация и переживаем и и семья переживает и все футболисты и украинцы иностранцы конечно неприятно но еще раз жалко и будем стараться будем стараться через футбол делать какие там хорошие хорошие эмоции из хорошие эмоции людей которые смотрят любят футбол Я не знаю как, как как передать как передать чувство команды на сегодняшний день